Всем привет! Так, Chevrolet Cobalt, 14 год, без АБС. Стук суппортов, колодки стучат. Сейчас покажу метод, который, я попробовал, но мне не очень понравился. Небезопасный для пружинки. Сейчас сниму колесо. Так. Берем жигулевские пружины, натягиваем, да? Вот. Но пружинка, я проехался, не стучит уже. Но я боюсь за скобу эту, что потеряю. Поэтому сейчас покажу другой метод. Сейчас, секундочку, отключусь. Все сделаю, потом засниму. Так, теперь смотрите. Отверстие просверлил сверлом 3,2. Пружинки взял от задних тормозов, восьмерки, две пружинки. Вот, здесь тоже дырка просверлена. Вот. Скобу оставил. Все, теперь ничего не шевелится. Так, сейчас пошатаю. Ничего не шевелится, все плотно сидит. Вот. Сейчас поеду тест-драйв сделаю, но думаю, все будет хорошо. Все очень надежно, крепко и безопасно. Скоба прижата. Так.